Здравствуйте. Иван Николаевич. О чем общаетесь, что интересует? Ну, да не знаю, как пойдет, потом а общаемся. Вы откуда вы будете? Украина, Криворожская область. А, Криворог. Ну, я из села, а не из самого Кривого. Понятно. Ну, понятно, из села Криворога. Ну, бывает, бывает. Шухаричи в село. Не всем видят, когда Чего? не знаю я, я ж не, не а везет это... тем кто в деревне у нас Хотя деревню деревню, деревню нету у нас села ну, не, не, не везет что в все это живет а ну, что, что не везет в чем, в чем просто так и бывает в жизни кто-то в городах живет а так в, а в чем не везение прекрасно, что прекрасно в селе? ну не знаю работы мало Ковалом Дороги хуевы. Нормально у нас дороги. Вы среда, были, в были в наших селах. Были в наших селах. Какая разница, что? Ли? Так не, что село в Екатеринбурге, в России, в Украине, в Америке не все Не, у нас в разные. Безработица. Абсолютно безработица. Абсолютно а какая а как у вас работа есть? Работа. У меня лично никакой, я mm. бездельник. Я ну, палец в вот палец. Ну вот видишь, вот вы все сериане такие палец в палец не а потом ну, кричите, да, оно где само наши? вот это, О, само там, само там этот растет там, само там Кто растет? мясо там производится, само там. Какое вот мясо? Мясо фермы производит. А ты здесь само пишешь? там этот как-то. А что, а вы вот что ты делаешь себе? Ты скажи, ты без Я, я, ты ничего, чу, ты я делаешь, доз... ничего, я вообще ничего. Я, лежу на диване, я безработный а вот, без этого видишь ну, а мы в городах тиражем работаем обслуживаем ну, работайте правильно работайте работаете, работаете в городах да. Да, да. Да. да да чтобы у вас хотя бы мало было там как его пособие по безработице чтобы вы хотя бы, могли бы там кушать, а при чем тут а при чем как... тут что ты работаешь у себя там где то речь Екатеринбурге до того что я живу тут у себя и пособие а при чем Екатеринбург? Я не говорю про Екатеринбург я не говорю что все я говорю, пресел города. Так а ну, при что что? тут я до того, что ты мне какое-то тебя посуды? Да, Нет, так, ты, так я не про себя говорю, я говорю про гаража, которые а, пашут, гаража. работают на предприятиях, на заводах делают, что-то производят, чтобы ты там в деревне хотя бы мог покушать. Ну, сколько а я что в деревне, а что производят жители города, чтобы в деревне люди могли покушать? Может, наоборот, может, жители села что-то производят, чтобы не, жители города не, могли покушать? А, нет? А, что, а что вы производите? Не так? А что? Ну, еда, Нет. еда, где производится. На агрохолдинге. А -а -а -а. Причем а при весело. Агрохолдинг ну да. производит. Агрохолдинги это в городах. А, от... а вы там все, все сидите, вон там, сидите, свою горелку, хуярите, там без, без остановки, да, вон сам заедаете. А сало так откуда не... берется? А, а... В квартире, наверное, кто-то а, выращивает, не... да? Нет, <свист> рабочицы, покупаете сало у, у людей, которые работают в, в агрохолдинге, ходите до сала, также покупаете алкоголь, и вот сидите, бухаете. Ты же там сказал, что ты без денег. А алкоголь сказал, что -то, что -то, слышишь? А алкоголь откуда берется? Из города тоже алкоголь берется, да? Да нет, откуда у тебя деньги на алкоголь? Русский Разума, откуда? Почему откуда, как ты думаешь, а, откуда берется расскажи, алк... алкоголь, откуда, не... откуда берется? Так я тебя спрашиваю, откуда? Я тебе предположил, ты бы вот, мне скажи, что я не прав, и скажи? Не, связь что-то только что прервалась, наверное, не, не расслышал, повтори. Ну, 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 ну уже, восстанов... уже восстановился, ты ну. мне объясни, откуда алкоголь берется. Из города, ну, наверное, что? да? Из, из квартиры. Да нет, откуда тебе, откуда тебе деньги может быть на алкоголь? Да причем тут все. деньги, я говорю, производится он как каким образом? В городе или в селе алкоголь, алкоголь производится? Да откуда, это, в селе ты можешь только бражку поставить, самогон перегнать, горилку сделать себе. Ну можешь. а что бражку а, сделать, это что это надо в город ехать покупать? или в селе Да можно? нет, ты, ты не можешь, у тебя денег не хватит на алкоголь нормально. А у меня не ты хватит. Все. Ну да. Ага. Тебе вот можно сидеть. Вот, Короче, я понял, город кормит силу. Нет, я так же разобраться, как у вас там устроено на России. Ну, да не на России это везде так устроено. На везде так устроено. Это не только Россия. Любой город, город ну, любой, да. любой возьми. Выращивают ну, да. на, возьми на подоконнике сторону. там выращивают овощи, на балконе держат там козу, свинью. Ну горожане, а, которые кормят село. Ай, ну, глупый Правильно. человек. <coughs> нет, ты глупый человек. Я Другие тебе объясняю. Там, Есть? Где это... Нет, что? смотри. Чтобы тебе произвести свинью вырастить у uh -huh. себя в селе, тебе uh -huh. необходимо своровать корм для нее. Но своровать ты не можешь, потому что больше нет Советского Союза. Тебе придется покупать корм. Покупали. Если ты будешь покупать корм и выращивать свинью, да, то это дороговато будет да. дороговато. Ну, вы же привыкли все воровать. Да. А мы привыкли воровать. Да, а вы так это как я. А корм кормят. откуда берется сви свиней, чем свиней кормят? Блин, интересно, такой русский, такой грамотный. А, это тоже агрохолдинги. Не, не, а комбикорм, да, да, да. А, там также производят агрохолдинги, гигантские холдинги. Ты что думаешь, там какой-то холдинг с, это, с двумя тракторами может что-то произвести, что ли? Да нет, конечно. Это все производится сотнями тракторов и тысячами комбайнов. Они они беспилотные, да, они сами по себе работают, там люди ими не управляют. Или это горожане? Горожане ездят, горожане ездят Не, ездят на этих тракторах, а люди в селе не ездят на комбайнах и на. Не, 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 в России да, они беспилотные большинство. А в России беспилотные трактора, послушай. Ну, комбайны беспилотные. У вас комбайны беспилотные, трактора, само там все это. Даже ну, человек да, ним да. не управляет никак. Никакого оператора нет. Ай. Ужас. Он не знает, что такое GPS, есть навигация, вот он идет, так сюда, приехал, сюда, приехал. Да, да, живу, в квартире сидит там какой-то, очень большой. Квартире горожанин сидит и управляет вот этой всей фермой. Я вот это играл фарминг симулятор на PlayStation, у меня такое самое, я там беру, хочу комбайном вот этот джойстиком, хочу там этим экскаватором, хочу там каким-то погруз, да, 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 коров там. кормлю. Не, коров ты не покормишь. Не покормишь. Не ну, в принципе, корова тоже... На корову тоже а что надо кормить? вообще? С чем, с чем свинью надо кормить? Каким корм, комбикорм? Это из чего делается? А, а, тебе именно для чего именно? На, на, мясо откормить или на сало? Там же разные добавки. А, а, там раз... Но, но, это в городе все производится, да, у вас? Нет, это в холдинге производится. А холдинги где находится, В городах? А, за пределами города, но ну, не в деревнях, и не в селах. Поверь. А, между городами и деревнями находится агрохолдинг. Ну да. А, а где ты рабочих будешь брать, если ты будешь в деревне делать, где там живет полторы тысячи человек? Где рабочих а наберешься? А рабочих там надо миллион, наверное, чтобы весь город работал на агрохолдинг. Ну, скажем, вот... Ну, если там трактора и комбайны беспилотные, зачем там много людей? А так нет, ты мне объясни. А, вот ты клюшку откормил, она же сама себе не разделает, правильно? А, -а, -а. надо, надо полгорода задействовать, мужчина. да, на это дело. Ну, скажем, вот у нас на Мираторге приблизительно работает полторы тысячи человек. В основном а мужчина, полторы тысячи. О, -о, -о нифига ну, вот себе. Это ну, много. Нет, это мало. мало. Там современные технологии, а так бы если по старинке, бы там где-то около 7-8 тысяч должно работать. А так полторы mm -hmm. тысячи работать нормально. Офигеть. Ну а как ты хотел? Коснодарский край, мира. Ну это... короче, я ну... понял. У вас такой принцип, что у вас село загнивает, а город кормит село, кормит город, кормит всех получается. Так видит а это видите загнивать село? Вот в чем мире? Это во всем мире, мире возьми Китай, Францию, там я не знаю Германию, Китай, а, у них тоже самое. село за в Германии, во Франции, там в Нидерландах тоже село за да, да, Они ездят на работу в город. Город ездят да? на работу. А, а как. Никого ну а да приходится ездить на работу в город. В город. Да да. Представляешь? Ну а, а что ты можешь произвести? Как ты можешь конкурировать со своими? с курочками против агрохолдинга, который выпускает за час. Ну да, как, как можно. Ну, быть, вот как все. Как? ну вот и все. Вот и, ну и как ты можешь конкурировать с ними? Ну продашь то свечи 10 курочек, и что дальше? Ну 5 тысяч продашь. Ну ладно, сотни тысяч продашь. Дальше-то как? Деньги-то откуда? Угу. А, Плюс, а коммуналка, у дорогая, коммуналка у них какая дорогая, помнишь? Кто? Коммуналка у них какая дорогая в этих, что все, они же вообще невозможно. У кого? Ну, вот этих французов, немцев, нидерландцев. Да не приватные. они приватные Они вообще не там стра страдают, наверное. Да вообще страдают. Доход... Я так понял, россияне от этими не, не пытаются заниматься, там какую-то держать, там козу выгнать, чтобы послать там барана какого-то, завести свинью там вьетнамскую, чтобы на травке выросла. Вы даже не пробуете, вы чисто вот так сразу, сразу стоп, это... Стоп, стоп, дорогой, у меня трава растет приблизительно... Четыре-пять месяцев в году. Какую ты мне продукцию, ты говоришь, свинью, какую мне курочку? Ну, мне я же говорю, вы даже не пробуйте, нема смысла. Агрохолдинги все поглотили у вас там. Нет, у нас, конечно, есть агрохолдинги. Они, они в тепле, у них газ, газ со скидкой бешеной, электричество с бешеной скидкой. А куда я сделал? Ну, возьму я там, ну, нет, если я могу, там, 10 курочек для да яичек там держать mm -hmm. можно. А куда ты, ну, ты возьмешь свинью, что ты с ним будешь делать? Ну, может Спасишь, не а, а вот это пчелы у вас тоже там держат в вашем, это там а, не, есть, Агрохол, это не Не, пасеки есть, но. Агрохолдинги. Не-не-не. Агрохолдинги не могут содержать пчелники. Не это могут. С... Нет, это слишком сложно. Сложно для агрохолдинга. Свинью уж проще, да, чем пчелу. Ну, естественно, пчела хим не может умереть. А, свинья, она есть свинья. На свинья, да, пчела, конечно, это попает. Ну, это вот. сложнее. Поэтому огонь у нас. А что, а как, а в чем ну, кто не может агрохолдинги заниматься пчелами? Свиньями это могут. А Нет, это что Ну, ты понимаешь, тебе надо вывести, грубо говоря, свои ули куда-нибудь в лес. Угу. Поставить эти ули. Потом пчелки насобирали меда. Ты должен приехать не в очень удобное место. Этот весь мед перегнать потом mm -hmm. мясо отвезти, пули в другое место перевести, и вот так бесконечно. А, а где-то могут. Не, конечно, могли бы, как в Китае, поставить он гигантское количество пчел и кормить их этим как он, так сказать, сахаром. И не перерабатывали этот сахар, знаешь, как там воровской мед. Сахар перерабатывали, подыхали бы и все. А кому это нужно? Зачем оно? Это дорого и невыгодно. Это ж улья улетит, те, кто за ним бегает, то За свинью же свинья родила, опросилась, точнее, вон, все свиньи. А че, что у тебя, улья, улетит? Как он может улететь? Ну, вообще, деление улья всегда происходит. Чего происходит? Ну, деление? знаешь, деление ули, там а -а -а. матка улетает, она куда-нибудь вот надо успеть, поймать. Офигеть, вот а это. Так. Ну, ну да. Это, ну, кто не занимался пчелами, тут не поймет. Это невозможно его сделать, шкодином или чем-нибудь. Может заниматься там, ну, не знаю, там, несколько Слышишь, человек. Может. Надо тебе, надо тебе это подать. У вас же там распустили правительство. На министра сельского хозяйства, может, не хочешь? в Кремль, подай резюме. Не, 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 там у нас сейчас как раз министр сельского хозяйства, фильм. глупого человека, так что он справится. Глупого человека просто. Ну да. По крайней мере, он не навредит. А, так может ты пойдешь вместо него, может да, Глупый это, человек да. может навредить, а ты был бы такой, не, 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 рассказал не, не, бы им не, не, там не, про не. холдинги, про роение, пчел, там про это. Ну почему? Они все прекрасно знают. Где, да, и работают и то, чтобы холдинги существовали, чтобы не было мелкого хозяйства. Mm -hmm. что во всем мире одинаково. Что в Америку такая Такая да, сильня. Там что в Америке ты не можешь продавать свои, со своего оборудования? Не можешь в Америке продавать. Там даже вырастить не можешь. если курицу заведешь? Не там такие не, Налоги не страшные. Вырастить. Не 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 вырастить можешь. Можешь продать не можешь, да? Ну, ну да. Если будешь продавать, то тебе придется очень большие штрафы заплатить. Ну, очень большие а штрафы. А, а подарить можешь? Растить, подарить да? можешь. Да? Вот и все. Ну ладно. У тебя вопросы будут какие-то. Да ты все вопросы, я смотрю, ты там троллишь кого -то. Не, не тролли, а тут серьезные темы могу пообсуждать. А какие серьезные темы обсуждаешь? Ну, не знаю, можно там про политику, про то, как там россияне живут. Петр рассказал, как у вас в деревнях дела обстоят просто. Загнивают. Да это, да это во всем мире, так сказать. Ну, во всем мире, да. Везде. Я вот был в Германии позатом году. Там также. Ну, бросал? вроде... да. А? позапрошлом году, да? Ну да. Ну, видишь. Не, ну они все-таки в войну проиграли, они должны хуже жить, чем. Почему все. они хуже живут? У них есть дороги хорошие. Ну, да, у них должны. Есть, там маленьких поселках такие же там асфальт лежит, еще еще Асфальт нет. даже есть в поселке, нифига себе. Ну да. Но самое интересное, что я обратил внимание, ну, как пожалею на дороге ездил за Сименцев. За Сименцев разруливал. Вот у них Смеются над нашими железными дорогами, а, а я на их не посмотрел, железные дороги, так вот ты едешь... Нет, они должны там вообще загнивать, эти немцы, Почему? потому да, что, они да, да, войну, да, войну, да, войну ну, проиграли. Какой да, они вообще, да, они ж сейчас, ни одну да, войну да. не выиграли. Да, да ну, нахрен, ты чего, Не, я не обманываю, зачем ты так плохо про немцев говоришь? Ну, ну а, а, а как? Вы победили, тебя... вы лучше должны жить. Одной. А, вот, кстати, у меня, по... кстати, на груди тут есть, да это, это голубь, голубь у меня на груди. Ну, голубь, да, орел. Такой да поделом, нет, голубь. Германский. Ну, ладно, у меня вопроса нет, побегу дальше. <laughs> Дэн, сейчас тут вам, вам скучно, наверное, слухать все.